Итак, вот готовы уже 4 ряда нашего камина. Да, не 4, даже практически 5 рядов нашего камина из камня. Вот такой вот получается у нас интересный внешний вид достаточно. Значит, думали, на что ложить, пришли к выводу, что будем ложить на раствор обычный цементный. Вот такая вот получается кладочка. Значит, швы, ну, можете видеть, такие получаются очень толстые, да, за счет того, что вот кирпич неровный весь такой кривой, сделанный под камень, больше широкие вот эти фаски. Шов делаем тонкий, там буквально 4-5 миллиметра шов. Но тем не менее, видите, как вот между кирпичами, особенно вот на закруглениях, да, такие получаются вот широкие интересные швы. Ну, вот кладка как-то смотрится так необычно. Значит, здесь уже будет перекрываться дровничок. То есть вот подготовлены нарезанные уголки. Уголки используем стальные. Значит, полка уголка 50 на 50 вот этого вот. Ну и пятерка, это 4 толщина уголка. Вот. Ну, здесь одного еще нам не хватило. Еще нужно один будет уголочек доложить. Ну и первый уголочек немножко полочка за широкая здесь. Пятерка. Поменяем, 4 положим, чтобы кирпич этот мог хорошо опуститься. Вот пазы в кирпиче пробрали, чтобы он лег и красиво был ряд, потому что, видите, здесь сантиметр, ну, разница, то есть не так, как надо смотрится все это дело. Значит, низ выложен графитовым кирпичом, первый ряд. Дальше вот поднимаем уже с такого беловато-желтого, такого необычного цвета. Значит, дровничок перекроем и дальше уже сделаем закладку шамотом следующим рядом, и пойдут уже у нас стенки самого камина непосредственно. Значит, сузится камин туда, к стене, на пол кирпича. Боковые стенки, ну, сразу по первоначальному проекту думали тоже здесь делать полочку на пол кирпича, но сейчас вот решили немножко переиграть это дело за счет сужения дровника. Первоначально дровник должен был быть шире. Вот с заказчиком так договорились, что он сузится. На 2 кирпича будет его только ширина, а топочное уже пространство будет шире дровника. Такой вот создадим визуальный эффект. Ну и, соответственно, дальше стенка будет ровно идти камина до начала каминной полки уже непосредственно. Таким вот образом работаем. Значит, вот первых 5 рядов практически у нас готовы. Ну, в следующих видео будем рассказывать более о дальнейшем процессе.